Всем привет! Вот поздняя осень и первый снег. Сегодня где-то 0-1 днем. Завтра потепление опять небольшое, еще недели-две, наверное. Такая погода продержится. Траншею я уже выкопал под зимовку. В смысле, вспахал. Вот. Так что давайте глянем, как деревья выглядят поздней осенью. Я, на днях вот это видео сниму. Красивый цвет очень у этой. Господи, как ее. Забыл, сейчас вспомню. Бересклет европейский. Тоже красивый цвет. Как бы вот так это смотрится. Все вспомнил, господи, с языка пол. Форзиция это. У меня 2 штуки осталось. Одна уехала. Хороший, не потому что я что-то плохо продаю, а так, чуть-чуть, больше ничего не осталось. У меня на сегодняшний день остается 76 деревьев. Все, больше навряд ли будет. Ничего хорошего нет, интересного для меня. А все подряд я уже что-то не хочу брать. Но я об этом уже говорил как-то вам. Вот, яблочки все-таки покраснели. Я думал, покраснеют, они нет. Как песня у Мурова. У Мурова яблоки на снегу. Какие. Эти нора быстро яблоки отпали, они такие, долго не держатся. Эти долго держатся. Сакур уже все, листья опали. Да, много на чем листья опали. Здесь на этой яблоне долго держатся, я их вообще срезаю. Они потому что до весны будут, если птицы никто или мыши не склюют, не сожрут, до весны будут практически. Вот клен, который я назвал хамелеон. Вот он ничего не дал. Некоторые клены ничего не дают совершенно. Они в течение весны и лета могут так куролесить, такую цветовую гамму давать, а к осени и все. И гуляй, Вася, жуй солому. Такое печальное зрелище и все. Больше ничего. Так, идем дальше. Дальше. Вот бересклет крылатый уже облетел. Вот плодики. Меня не интересует, они уже каждый год. Ничего такого нет для меня, такого сверхъестественного. Вишенки остались. Засохли. Вот. Так что здесь еще такого? Там кружовник еще сухой, черный, высох. Вот это, я говорил, это первая такая мощная опадание листвы. Кизильник Даммера. Раньше он так по чуть-чуть сбрасывал, сейчас мощно сбросит. Может быть, лучше немножко крона проредится там. В дальнейшем, я надеюсь, такая не будет не сплошняком, короче. Вот они. Клен Шайна. У него к осени, как я говорил, такой более насыщенный цвет становится. Все. Вот. Клены будут стоять примерно до 0. Японские клены будут стоять на улице до ночной температуры 0-2. Потом, -3 даже с легким промерзанием кома. Потом я их буду убирать.
Все остальное, ну, тоже примерно в это время. Мне только прикоп просто, он меня до того кошмарит. Как вспомнишь, что это все прикапывать, как, ой, как хорошо, ой, какие у вас деревья, какие деревья. Когда начинаешь прикапывать, это хорошо еще, если погода будет такая хорошая, без дождя, снега. А когда это грязь, снег, да холодно, начинаешь всех вспоминать очень добрыми словами, как хорошо, как хорошо. Ну, это шутка, в которой есть доля правды. Вот. Так что... вот еще клены. Сейчас я вернусь немножко. Клены. Клены полевые. Этот желтый будет, это какой-то красноватый. Или они всегда один такой, вид под вид, там хрен его знает. Я не знаю, даже не хочу заморачиваться этим. Аридона нишики пожелтел. Был он белый, почти белый, слегка зеленоват. Пожелтел, такой интересный цвет. Ну, часть вот уже сохнет. Господи, как он называется-то? Клен. Сейчас, зацепился. Короче, два клена. Один красный, наверное, будет, второй желтый. Тоже то ли два подвида. Хрен его знает как. Так. Здесь яблони уже все, листья где-то уже попадают, где-то это. Клены еще вот, где-то опали листья, где-то такие еще уже неприглядные. Этот только краситься начал, асаказуки. Мощный будет, я его весной. Из него сказку начну делать. И эти также клены. Вот. Так что вот такие дела. Рябина красная, как смотрится красиво под снегом. Ну, вроде вот так.